Всем привет, это Северный Степной Крым. Сегодня уже 8 у нас февраля 2023 года. На градуснике минус 7 градусов. Дует ветерок. И хрустящий снег. Думаю, будет слышно, как снег хрустит. Снежка немножко насыпало еще. Вот опять тут эта часть пасеки нормальная, а тут немножко заметает литки. Ну тут буквально, вон сколько тут, 5-6 ульев. Сейчас пройду, смету. Сали мне там что? Можно на литки поставить это. Досточки какие-то, да, можно поставить. В принципе, это не проблема. Сейчас прошел, секунда смел. Может быть, даже не стоит сметать. Ветер какой-то, ураганы. Сейчас сорвется. Ночью дул ураганы. Ветер северный. Ледяной, холодный. Так что, в принципе, может быть, оно даже и к лучшему. Может, даже и не буду убирать. Наверное, не буду я снег убирать. Пока ветер дует, не буду убирать я снег. Через него воздух, говорят, проходит. Там небольшое количество снега. Он пушистый такой, хрустящий. Хотя при желании можно его, в принципе, и убрать. Вот так вот уберу. Там внутри пусть немножко будет, чтобы меньше дуло. Это не страшно. Не вижу смысла ставить сюда какие-то досточки. Вентиляция только нижняя. Сквозняка нету, я ушел от этого. От проточной вентиляции ушел. Заметил, что сыпятся больше из-за этого пчелы и кормов, потребления больше. То есть больше идет износ на пчел, на обогрев улья. А так получается, когда нет сквозной вентиляции, пчелы в анабиозе находятся. То есть углекислый газ поднимается. И это самое. Пчелы находятся в таком состоянии анабиоза. Меньше изнашиваются, меньше осыпаются. То есть это физика вся. Так более правильная зимовка. То есть проточная вентиляция, я ушел от нее. Через литки нижние достаточно. О, прочистишь, да? Аккуратненько, немножко так прочистишь. Сильно внутри не вычищай там. Что останется, то останется. Ничего страшного. Вот так немножко прочистить. Это не проблема. Вот так вот. Тут снег этот бывает на пальцах посчитать. Одной руки. Сколько раз за зиму, поэтому у нас не вижу в этом проблемы. Вот так вот, вон жена прошла, секунда дела. Промела и все. Просто если у меня получается нижняя только вентиляция, если я так буду еще закрывать литки, я ухудшу вентиляцию. То есть это не надо этого делать. Вот как раз я пришел к такому идеальному варианту. То есть такая вот именно вентиляция. Вот такая вот тут щель. Вот такая вот щель. Вот тут 8 или там сантиметров. Такой вот нижний литок. Его вполне достаточно, как раз самое оптимальное для вентиляции. То есть и сырости лишней нет. Все нормально. И не надо делать проточную, жарю, ухудшать пчелам жизнь. Вон жена, секунду смела и все. Спасибо за просмотр. Надо ехать. Всем пока.